Распочинаем вот после матча в пресс конференции за участие главного наставника Кировоградской зирки Игоря Жабченко. Пожалуйста, прокомментируйте хит матча, а уже потом представители ЗМИ будут задавать вам вопросы. Мы постарались сыграть от обороны, насытить на середину, перекрыть фланги. Мы еще знали, что все-таки у вас хорошая команда, квалифицированные игроки. В первом тайме нам это удалось. Удалось. Ну, у нас Хилесова пита это ну, стандарты ну, у наших ворот. Это... Мы столько уже пропустили мячей из-за этих моментов. Вот, мы до конца доигрываем. Ну и, как следствие, там уже второй мяч. Этому, конечно же, нам тяжело, тяжело пока бороться с такими командами, как Закарпатья. Все-таки, ну, еще раз говорю, хорошая, квалифицированная команда. Уровень игроков соответствует Качество игре. Спадите, запитание у тренера. Какие завдания стоят перед зіркою цього сезону? І чи відповідає займаємо позиция в турнірній таблиці зараз скажем такбором игроков, підбором задач команды? Ну вот, по большому счету, как я начал работать, мы проиграли в Запорожью игру, действительно по игре поиграли. И сегодня проиграли игру по игре. А во всех остальных играх, то есть, довольно-таки равная игра всегда была, но там опять-таки моменты мы не забиваем, нам забивают. но ну, реализация у нас хромает. А сегодня мы вообще ну, без зуба в атаке провели, особенно те моменты, которые мы могли, там, на контратаках, когда у нас было пространство, все-таки, еще раз, класс футболистов пока не позволяет нам, решать те задачи, которые ну, мы хотим делать на футбольном поле. Ну и, соответственно, естественно, что на том месте, на котором мы находимся, ну, хотелось бы туда в десятки подобраться. Ну. Вот команда изменилась, властник, ну, наверное, сейчас... текущие задания на выставку? Да, я думаю, что все-таки положительно, все-таки скажется на то, что владелец поменялся, я думаю. И будут совершенно другие деньги вкладывать в команду. И совершенно другие, надеюсь, что будут и приобретены футболисты. Все-таки у вас тут и иностранцы есть, и, ну, и люди, которые прошли премьер-лигу. Поэтому мы тоже будем, будем усиливаться. Благодарю за вопрос, Все, спасибо. Спасибо. Дякую. Дякую.